18 мая судом был утвержден утверждено соглашение о признании вины и вынесен обвинительный приговор гражданину Новикову по части 2 статьи 110 Уголовного кодекса Украины. Это посягательство на территориальную целостность Украины. Ему определено судом наказание в виде трех лет лишения свободы. Обвиняется в посягательстве на территориальную целостность Украины путем призывов к созданию на территории Харьковской области некого ХНР, отделение Харьковской области от Украины и присоединение ее к псевдогосударству Новороссия несуществующему. Кроме того, он планировал через соцсети собирать личные данные патриотически настроенных граждан, называя их хунтой, для передачи этих данных неустановленным лицам для борьбы с существующей властью в Украине. Гражданин Новиков полностью признал свою вину, сотрудничал со следствием, раскаялся. Собственно, почему и такой, ну, скажем так, мягкий приговор, да, всего три года потому что вы все знаете, что, во-первых, он инвалид, это тоже учитывается судом, когда назначается наказание. Кроме того, то, что он чисто сердечно признался, раскаялся и полностью сотрудничал со следствием, это также было одним из аргументов для назначения того наказания, которое есть.